Джекпот. Леденитель. Плохо дело, тормоза отказали. Готов, Суперкот? Всегда готов, миледи. Кому нужны тормоза, когда есть мы? Ну так, Леди Баг, что скажешь? Может, встретимся сегодня вечером, поужинаем на крыше? Ужин? Супергероев? Ну да, точно. Мы встречаемся только когда спасаем Париж. Ну, то есть, ты разве не хочешь познакомиться по-настоящему? Ну, ты так заботлив, но я не могу. Мне нужно... У меня другие планы с друзьями. Спасибо, Леди Баг, спасибо. Что ж, если закончишь дела рано, приходи ко мне, посмотрим. Буду ждать, миледи. Очень вкусно, милый. А на десерт? Та-дам! Ух ты! Ой, нет, спасибо, папа. Но это же твой любимый. Да, как раньше. Но... Я же говорила, что иду гулять с друзьями. Будем есть мороженое у Андре. Мороженое влюбленных. Там твой отец предложил мне выйти за него. Он спрятал кольцо в ванильном мороженом. И ты чуть не съела его. Говорят, пары, которые едят мороженое у Андре, остаются влюбленными навсегда. Кстати, Маринет, с кем ты будешь есть мороженое? Ой, мне пора, а то опоздаю. Пока! Нет смысла ждать отца, Эдриан. Он поест в своем кабинете. Зачем тогда заставлять меня ждать здесь, если он никогда не приходит? Не забудьте позаниматься на фортепиано перед сном. Мог хотя бы прихватить кусочек камамбера с того блюда. Подкрепить плак. Эдриану нельзя покидать дом, но Суперкоту можно. Тебе хочется прождать напрасно. Она не сказала, что не придет. Ну и прийти не обещала. Плак, выпусти когти. Не дашь даже переварить еду. Привет, Аля! Маринет! А где Эдриан? Не огорчайся, ладно? Нина сейчас получил сообщение, отец Эдриана не отпускает его. Опять. Йоу, Маринет, как жизнь? Как дела? Отлично, спасибо. Ну, вы знаете, где сегодня Андре? С Андре и его тележкой мороженого никогда не знаешь, где их искать. Нужно искать его по подсказкам, где он расположился. Когда мы с Милен впервые решили поесть мороженого, мы искали его тележку 3 часа. Помнишь? Эй, кто-то выложил фото. Он на пути к мосту искусств. Бежим! Бежим, Маринет! Ура! Классно! Андре меня звать, мороженщик я, покровитель влюбленных. Возьмите рожок, подарит вам он биение сердец окрыленных. With one scoop or two, I'll find love for you with magical ice cream flavors. Эй, он тут! Идем! Фисташки, ваниль и клубника для влюбленных пташек из Италии. Мерси, Андре! На здоровье, друзья! Наслаждайтесь мороженым Андре! Пусть любовь будет вечной! Бонжур, Андре! Здоровяк Айван и милашка Милен! Вы милейшая парочка из всех, что я видел. Шоколад, пралине и нуга для вас. Особый рецепт, сохраняющий любовь. А этих двоих я еще не видел. Вы впервые у меня. Да. Кокос, банан и немного маракуйи. Иди возьми же, Маринет.
А смысл? Эдриан не придет. Пусть его здесь нет, но это не должно помешать тебе насладиться вкусным мороженым и вечером с друзьями. А еще ты могла бы дать попробовать мне. А как насчет этой вздыхающей юной красавицы? У меня есть вкус специально для нее, он точно вызовет у нее улыбку. Кто? Я? Как вас зовут, дорогая? Маринет. Персик розовый, как его губы, и мята под цвет его глаз. Съешь это, милая, и твой любимый появится. Нет, это ошибка. Я ни в кого не влюблена. Кажется, у меня пропал аппетит. Разумеется, влюблена, малышка. Когда в сердце горит огонь, Андре это сразу видит. Наслаждайся мороженым, Маринет. Я знаю, он придет. Глаза зеленые, как мята. Кто бы это мог быть? Спасибо, но вы все напутали. У меня нет... Эдриан? Эй, ты все же пришел, отлично! Мороженое Андре всегда топило сердца, но магия действует только, если его съесть. Я сделаю тебе новое. Спасибо, это не обязательно. Обязательно, дорогуша. Видишь, мое мороженое объединяет всех. Все известные пары Парижа, Эдит и Марсель, Жанна и Серж, Алиф и Том. Твой любимый где-то там. Тебе нужно лишь верить в магию мороженого от Андре. Вы очень добры, Андре, но у меня нет любимого. У кого зеленые глаза? Как думаешь, мы его знаем? Успокойся, Айван. Никого нет, ясно? И я не думаю, что в вашем мороженом есть волшебство. Это просто мороженое. Я хотел взять еще одно. Но от мороженого Андре сердца людей всегда тают. По крайней мере, раньше таяли. Отвергнутый мастер и его разбитые мечты. Весь его маленький мир разрушен. Просто мороз по коже. Лети, малышка Акума. Заморозь сердце этого мороженщика. Не понимаю. Оно всегда работало, всегда. Леденитель. Я бражник. Месть — блюдо, которое лучше подавать холодным. Раз они не позволяют тебе растопить их сердца, я дам тебе силу морозить их тела. Взамен мне нужна маленькая услуга. Добудь мне миракулусы Леди Баг и Супер Кота. Мороженое из Леди Баг и Супер Кота. Я согласен, бражник. Я даже дам тебе двойную порцию. Привет! Как насчет мороженого? Наслаждайтесь, только для вас. Маринет! Какой кошмар! Я испортила друзьям весь вечер и нагрубила Андре. Я такая жалкая. Ты не жалкая, просто отреагировала слишком остро, не переживай. Завтра будет новый день. Никогда мне не есть мороженого с Эдрианом. Любит. Не любит. Любит. Не любит. Привет. Суперкот? Прости. Не хотел тебя напугать. Что ты тут делаешь? Разве у тебя нет супергеройских дел? Нет, сегодня мне не до подвигов. А еще я не хочу быть сегодня один.
Ты не против, если я потусуюсь с тобой немного? Ты Маринет, да? Мы уже встречались. Да, кучу раз, то есть один раз, когда в меня влюбился суперзлодей. Вечно мне не везет. Да уж, мне тоже не везет в любви. Правда? Как так? Ну, сегодня я приготовил сюрприз для Леди Баг. Ты влюблен в Леди Баг? Правда? Так, что это был за сюрприз? Это не важно, ведь она не пришла. Похоже, и мне, и тебе не мешает сегодня взбодриться. Ты? Твое сердце тоже разбито? Да. Эй, пойдем со мной. Закрой глаза и держись крепко, ладно? Одну минуту. Так, можешь открыть глаза. Ух ты! Суперкот, это прекрасно! Мне так жаль. Что ты ни при чем. Нет, да, ну, то есть мне жаль тебя. Ты приготовил все это, а она не пришла. Она сказала, что может не успеть, но я надеялся. Я так хотел, чтобы она пришла. Может, у нее были на то веские причины. Может, какая-нибудь проблема. Ты так говоришь, чтобы утешить меня. Да. То есть, нет, то есть, берегись! Маринет, портящее веселье, у тебя такой грустный и угрюмый вид. Но леденитель все исправит, не переживай. Кто это еще такой? Еще один влюбленный в тебя суперзлодей? Нет, это Андре Мороженщик. Мороженое влюбленных? Сейчас он не выглядит милым. Долго рассказывать. Я леденитель, мороженщик злой, как стужа опасен мой гнев. Топил я сердца, но я был неправ. Теперь заморожу вас всех. Иди в дом, Маринет. Я уведу его от тебя. Суперкот? Спасибо, что развеселил меня. Это меньшее, что я мог сделать. Ух ты! Никогда раньше не видела суперкота с такой стороны. Да. Может, я в нем ошибалась? Дикие пятнышки! Эй, снеговичок, меня ищешь? Плохой котик, где ты спрятал Маринет? Привет, котик. Плохой дядя тебя обидел? Как твой чудесный вечер с друзьями? Ни разу еще не пробовал мороженое супергероев. Скорее бы получить двойную порцию. Не забудь свое обещание. Добудь мне Миракулус и Леди Баг и Суперкота. Я держу слово, бражник. Выходите, или я погребу Париж под слоем мороженого. Он стреляет мороженым из руки, а Андре, пока не попал под действие Акумы, продавал мороженое этой... Как она называется? Это называется ложка для мороженого. Наверное, там и прячется Акума. Было весело, но теперь пора превратить вас в эскимо раз и навсегда. Странно. Кажется, он не трогает пары. Тем хуже для нас. Ты не понял? Мы знаем, что он не нападает на пары, так что мы можем притвориться, что влюблены. Прости, Леди Баг, нехорошо играть чувствами людей.
Злишься, потому что я не пришла? А ты как думаешь? Не хотела тебя обидеть. А я устроил тебе сюрприз. Мне правда жаль. Нет, это мне жаль. Может, в другой раз? Покажитесь, трусы! Думаю, надо попробовать твой способ. Отлично. Я знаю, вы здесь. Леденитель, стреляй, пора! Заморозь их навсегда! Эй, это часть плана. Я не могу, Брашник, они так влюблены! Давай! Внутри что-то есть. Андрей не превратился в монстра, он внутри него. Берегись! Это еще не конец! Что будем делать? Нужно разобраться с леденителем, пока все эти люди не растаяли. Амулет! Кажется, кого-то ждет поездка. Суперкот, возьми 3 указателя и прикрепи к твоему посоху. Сделаем пропеллер. Пропеллер. Я злой леденитель, я иду к вам. Отлично, теперь дай твой ремень. Я леденитель, от меня не уйти. Давайте миракулусы. Готов, котик? Вперед! Катаклизм! Быстрее! Больше ты не совершишь зла, крошка Акума. Избавляем от зла! Готово! Пока, бабочка. Миракулус Леди Баг. Дай 5. Мондио, как прекрасно. Спасен из ледяного плена пары из супервлюбленных. Ты его слышала? Леди Баг, ты растопила мои планы. Но однажды я одержу победу. Это будет сладкая месть. Это прекрасно, Суперкот. Ты рада, что все же пришла? Слушай, я не хочу играть твоими чувствами. Это все равно, что врать тебе. Я так не хочу. Ты не просто напарник, Суперкот. Ты мой друг. И я никогда не совру другу. Но почему ты думаешь, что это ложь? Потому что есть один мальчик. Мальчик? Кто он? Он... Я не могу сказать тебе, кто он. Нам нельзя ничего знать друг о друге. Наши имена должны остаться тайной. Мы с тобой супергерои, Суперкот. И у нас нет выбора. Я понял, Леди Баг. Твоя дружба значит для меня все. Оставь себе цветок. Он подходит к твоему костюму. Единственное лекарство от разбитого сердца — съесть гору сыра. Давай. Мое сердце не разбито, Плак. Отлично. То есть сырный пир отменяется? Может, однажды Леди Баг полюбит меня, как я люблю ее. Я должен верить. А пока ее дружба — лучший в мире дар. Вот этих сладких фраз меня тошнит. Дайте камембера. Привет, Андре.
О, красотка Маринет, могу я предложить тебе мороженого? На этот раз просто поесть. Конечно, как же я пойму, что ваше мороженое лучшее в Париже? Персик розовый, как его губы, и мята под цвет его глаз. Очень вкусно. Ты все еще думаешь, что оно не соединяет сердца? Не будем терять надежду. Хорошего дня, Андре. До скорой встречи, дорогая. Еще один клиент. Приветствую. Не желаешь мороженого влюбленных от Андре? Ваше мороженое правда волшебное? А как ты думаешь? Думаю, нужно верить. В точку, сынок. Клубничное с черной шоколадной крошкой, черника, как ее волосы, голубика, как ее небесные глаза. За счет заведения. В твоем взгляде любовь, Андре, это видит ясно. Истинная любовь. Хорошего дня.